тучах. Метели вьюги холодны, но этот вечер самый лучший. Как верю я твоим глазам. Всем привет, зрители, мотолюбители. Второй раз на этом столе головка блока цилиндров XJR 1200 Yamaha. Раскидал мотоцикл достаточно быстро, потому что это второй раз. Попытался снять головку блока цилиндров, чтобы не опускать двигатель. Но ничего не вышло, пришлось откручивать траверсу, которая находится, где ведущая звездочка. Именно она дает на сантиметр опустить двигатель, и только тогда головка блока цилиндров снимается. Два миллиметра. 2, а должно быть 0,9. Допустимое 1, здесь 2. Поэтому и стучит. Мотоцикл работал как бы все нормально, но один клапан издавал определенный звук. Что я только не делал, убирал зазоры клапанов и прибавлял зазоры клапанов, ничего не менялось. Именно по этой причине я снял головку, чтобы исправить фаску прилегания на клапанах. Именно она, по моей версии, издавала вот этот вот стук. А стук пошел после притирки клапанов, когда я первый раз снимал. Манифольды китайские сразу же поставил после того, как купил, потому что заводские были с трещинами. Покупал самые дорогие на AliExpress. И вот уже 2 сезона без проблем. Без проблем, ни трещин, ни каких-либо, в общем, без нареканий. Они достаточно мягкие. Вот. И я к чему это говорю? То, что вот вам, пожалуйста, китайские за 2000. И, в общем, работают отлично. Но заводские сейчас с курсом доллара и так далее стоят, наверное, ближе к 30-ке. Также маслоотражатели, тоже китайские, служат, работают, вот 10 тысяч пробег. Я понимаю, что немного, но они вполне мягкие. Вот прям проминаются на красоту, эластичные, никаких вопросов, масло не жрал. И так далее. Прям их хочется оставить. Но, наверное, скорее всего, я просто-напросто поменяю. Поменяю на новые. Хотя они вот просто видите, что просто идеальны. Маслоотражатели китайские, манифольды китайские, диски сцепления китайские. И все пока работает, вопросов к ним я лично не имею. Распрёг клапана. Отвез на станок, чтобы шлифануть, и оказалось, что они гнутые. Все шляпки вот так вот виляют. Практически на всех, кроме выпускных клапанов. Как они держали, как они не текли, понятия не имею. Кривой. Пусть. Там 2, прям видно. А у меня вот здесь, может быть вот это. Вот эти, может быть, вот эти поудобнее. Мы же тоже тут раз отбраковали. Да, мы его отбраковывали, но, может быть, как бы... будет то же самое. Я их крутил, чтобы, поверьте, так-то вот там 2 прям их видно по самой этой
То же самое. Тоже такая же песня, да? Ну, какой из них лучше шлифануть? Ну и все будут очень глубоко. Неправильно. Жестко, а остальные вроде как бы терпимо. Клапана не только шлифанули, но и торцанули. То есть торца сняли столько же, сколько сняли с самого клапана. Ну, чтобы шайбы не совсем как бы ушли в минуса туда. То есть более легче было их, в общем, регулировать. Вот для этого и торцанули. Всё. Покупать клапана очень дорого и муторно, потому что неизвестно, когда придут, и неизвестно, по какой цене. Поэтому я обратился к такому же хажироводу Михаилу, Миха, привет, который прислал мне выпускные клапана, снятые с такой же головки. И они оказались тоже кривые. Видно, это проблема, которая преследует именно вот хыжеров. А там в единице или там в миллиметрах, наверное, да? Уже. Стал собирать головку. Положил распредвалы, начал обтягивать. А они стали, ну, в общем, еле-еле вращаться. Что я не делал, ну, как бы ничего я не перепутал, впускной, выпускной, все нормально. Затягиваю, еле вращаются. Бился, просто затянул и оставил это на потом. Прихожу утром, пробую. Более-менее нормально. Сейчас крутится хорошо. То ли алюминий осаживается, то ли еще что-то. И один паренек мне тоже в WhatsApp писал, что тоже занимается с подобной темой. То же самое, то, что разобрал, потом начинает собирать, распредвал еле-еле идет. Но сейчас он все завел, все нормально. То есть вот такая вот интересная такая ситуация. Снимаешь, все нормально крутится, потом полежали, начинаешь собирать и вращается достаточно с натяжкой. А обтягиваешь, постоит, принимает свою форму. Получается вот так вот. Век живи, век учись и удивляться не перестаешь. Вот такая схема. Может быть, кому-то это будет полезно. Распредвал вращается в натяг, то есть у него нет никакого люфта. Вот. И достаточно свободно при полностью затянутых крышках. Но сначала он почему-то отказывался. Сейчас пошел. Чудеса, да и только. Собираю головку блока цилиндров хыжера. Выпускные клапана. Все сделал, прирезал как надо. Ждем впускные. Здесь у нас что это такое? А здесь у нас вот что это такое. Это не краска. Нет, это не краска. Это кровь. Вот так мы братаемся со своим братаном. Теперь мы с тобой одной крови. Ну, отверткой поранул вот сюда куда-то. В общем, такая тема. Да, вот так бывает. Шлифованные клапана выглядят вот так. А кривой, но не дошлифованный, потому что смысла шлифовать его нет. Выглядит вот так. То есть здесь станок берет, а дальше не берет. И если это все сравнять, то с одной стороны вот с этой уже ничего не остается. То есть клапан гнутый, и с ним уже, ну, наверное, ничего не сделаешь, потому что смысла его править как таковой нету. А здесь были какие-то погрешности, их видно вот на этой фаске. То есть она ширше, уже, где уже там, ну, то есть клапан видно, что вилял. И станок его поправил. По идее, должны выпускные как-то страдать, но здесь все наоборот.
Выпускные нормально, а впускные все кривые. Так, кривизна исправлена, насколько это возможно. И на данный момент, как я прирезаю, делаю фаску, ту, которую мне надо. Вы видите, у меня здесь присутствуют шарошки для этого дела. Это не инструкция, показываю, как это делаю я. Может быть, это кому-то будет как бы полезно. Полезно для общего понимания. То есть, беру клапан маркером, убираю вот этот вот блеск, чтобы у меня было видно дорожку прилегания. Пятно контакта, так скажем. Потому что на блестящей ее не видно. Клапан маленький, миниатюрный. И получается, что как бы не очень. Вот так это будет лучше. Гораздо. Ставлю в то место, в котором он должен стоять. Направляющий все идеально. Закрепляю жигулевский. Здесь вот завтулено. Просто алюминиевая пластиночка согнута. Ну и чтобы как бы уплотнить. Чтобы подходил под клапан 5,5. Поджимаю. Тру. И смотрим пятно контакта. Полосочка, видно, что где-то, ну, может быть, миллиметра полтора. Чуть-чуть нужно подрезать. Смысл такой. 60 градусов будет у нас отсюда полоску сгонять, а 30 градусов будет полоску сгонять изнутри. И нам нужно ее сделать как можно, ну, посередке. То есть нужно взять и отсюда подрезать сверху и снизу. И полосочка должна быть 1,9, 1,8. Ну, еще под притирочку как раз будет 1,9. Так. Значит, для этого нужно нам взять шарошку на 60 градусов. Там какие-то немножко по-другому, там какие-то градусы написаны. Но в основном как бы типа 60. Так, будем просто обзывать ее 60 и все. Это так будет проще разговаривать. Так, можно положить все это дело. И по центру давить. И аккуратненько, не с пихом, 100 раз попробовать проверить. Потому что запоров седло, это будет очень печально. Так. Так, что мы видим? Пока мы ничего не видим, потому что на глаз это ничего не видно. Все блестит. И определить что-то, полосочку очень достаточно трудно. То есть мы взяли отсюда, с этой стороны, сверху, так сказать, меняем ее на 30 и режем ее немножко снутри. Снутри режется она почему-то проще, ну то есть лучше режется, быстрее, чем снаружи. Берем клапан, опять его рисуем. Рисуем, продуваем, вставляем. Так, убираем. По кругу прилегание отличное. Так, и мы можем посмотреть 0,9, как в книжке. Ну и все, у нас есть 0,9. Даже чуть меньше 0,8. А это говорится о чем? Это говорится о том, что все у нас хорошо. То есть у нас вот здесь вот видно
отсюда отступает от края и получается, ну, где-то ближе к центру. Вот в таком варианте, я думаю, что будет нормально. Ну, для пущей надежности, хотя притирается очень быстро, потому что здесь шлифованная, там шарошенная, даже правленная вот этой вот шарошкой алмазной, так называемой. И притирается он достаточно быстро. И потом проверяем его. Все, я думаю, что тут не надо ничего. Это я уже следующий клапан. Использовать пасту, а можно абразив, который собрали с заточного камня. С той стороны я наношу его на кромку притираемой поверхности, и мы слышим характерный звук. Тереть сильно не нужно, по кругу вращать тоже не нужно. Просто-напросто вот таким вот образом. И очень... Когда мы убираем, туда попадает абразив на масле, и получается, что как бы, если мы трем вот так, он начинает вытираться. Если мы чуть-чуть вот так вот делаем, он попадает опять на притираемую поверхность, и достаточно у нас получается все быстро и хорошо. Ну, примерно вот такая фасочка и должна быть. На всех клапанах, чтобы они не стучали, чтобы они держали и так далее. Я устанавливаю маслоотражатель. Устанавливается он прям легким нажатием пальца. Запрягаю. Ну и все. На этом клапан готов. Такое приспособление простое. Трубочка 25, переходник, то есть соединительная муфточка, в которой прорезана под палец. Берем пружиночка. Пружиночка маленькая. Краска вверх. Пружиночка большая. Они все помечены. Пружины все одинаковые. Тарелочку, сухарики. Собираю, сразу вставляю эти сухарики, как они должны стоять изначально. То есть вот что у нас получается. Укладываю. Даже вот нажимая, под клапан я уже подложил. Подложил резиночку, чтобы вот они уже как бы держатся на своем месте. Берем вот этот нехитрый предмет, устанавливаем вот таким вот образом, чтобы мне палец засунуть сюда и придерживать вот эти вот сухарики. Не всегда это получается с одного раза, но при сноровке достаточно удобно. И раз, два, три. Вот получилось с одного раза, и все у нас нормально. Вот эта часть, она как раз входит в колодец. В колодец прям по размеру и не дает куда-то там уйти. Если будет просто трубка, мы будем смещать, и у нас будет ничего не получаться. Простая и действенная штучка. Клапан уже запряжен. Ну, пара клапанов в данный момент. Подшипник, который подходит вот сюда в манифольды. Прям как раз. Размер его, блин, что-то тут... Короче, не буду врать. Со свечей с жигулевских колпаки. Ну, на свечу одевается и, в общем, обрезается. Очень хорошо вот так вот все подходит. И подходит вот сюда. Прижимаем и... Вот. И здесь мы видим, вам, наверное, не видно, видим, что есть, здесь я полил вот водичкой, и вот в этом месте пропускает. Значит, вот этот клапанок нужно еще чуть-чуть тирануть, и все будет хорошо. Выхлопные, все то же самое, только еще подкладываем примерно вот такое вот резиновое колечко, и тем же самым методом, уже только в выхлопные окна, вставляем, нажимаем, также опрессовываем. Регулировка и зазоры. Впускные 0,11, 0,15. Мы делаем десяточку, и она у нас проходит. Отлично. Мы суем пятнашечку,
и она у нас не проходит. Значит, здесь между 10 и 15 мы вкладываемся в установленные нормы. То же самое и с выпускными. Там мы просовываем 15, а 20 у нас не лезет. Значит, все в норме. Дело в том, что при нагреве головки, ну то есть двигателя, зазоры увеличиваются. Это точно. Увеличиваются где-то на 2-3 единицы, это точно. То есть если у нас головка, к примеру, сейчас 0 градусов, и у нас десяточка проходит вот, ну, скажем, вот так. Ну, вот так вот, да. Ну, нормально, направо. Натяжечку так. Отлично. Идеально. Если нагреть ее до 20, то она будет проходить вот так вот. Более свободно. То есть на единичку прибавится. При прогреве где-то на 3, ну может быть 4 единицы прибавляется. То есть если у нас сейчас 20 сюда не лезет, то есть выпускные, то при нагреве она будет проходить. Вот как-то так. Поэтому бояться то, что здесь они зажмутся, то есть при работе двигателя, двигатель нагревается, зазор уменьшится и, скажем, начнет их прижимать. Нет, в этом случае не так. Это уже проверено много-много раз. Но маленький зазор, он тоже не нужен. Не нужен по причине то, что двигатель, точнее, вот эта вся система начнет издавать определенный звук. Звук не просто вот этот чик-чик-чик-чик, когда большой зазор, а такой вот как бы очень тоненький, вот такой тик-тирик, ну вы, кто хажировод, он их слышал. Он чик-чирик-чик, так вот такой, что-то такое непонятное. И вот непонятное — это маленький зазор между кулачком и самим вот этим стаканом клапана. Потому что, как я понимаю, что при маленьком зазоре, при откидывании клапана, он все-таки, наверное, по затылочку ему стучит и создает вот этот вот такой интересный звук. Головка собрана, зазоры отрегулированы. Ставим на старую прокладку, наносим спрей, точнее на прокладку наносим спрей и ставим ее же, старую прокладку, и собираем. Ролик по установке головки есть на канале. И уже повторяться мне нет смысла. А ссылочка будет в описании, кому это интересно. Самый волнительный момент – это запуск после проделанной работы. Заставит он нас печалиться или заставит радоваться? А сейчас мы посмотрим. Я уже это посмотрел, и меня это порадовало. Хочу, чтобы и вы порадовались. Всегда, когда перед вот таким вот после ремонта пуском. Не знаю, может быть, у меня одного такого. Я просто волнуюсь настолько, что у меня прям сердце готово выскочить из груди. Если у кого-то точно так же, напишите, пожалуйста, в комментариях. А сейчас мы запустим мотоцикл и послушаем, как он звучит. Демонстрировать звук мотоцикла смысла нет, потому что вы смотрите где-нибудь на телефоне или где-нибудь на планшете, что не передает реальный звук. Но поверьте мне, что та проблема, которая была, она уже ушла в прошлое, и сейчас он работает так, как мне нравится. Мы покатаемся лето, то есть проведем сезон 2024, и следующей зимой посмотрим на зазоры клапанов, куда они ушли, и, соответственно, их подкорректируем. Итак, то, что я хотел,
у меня получилось. Слава Богу. Я очень волновался. Я очень волновался, что моя затея будет впустую. Но надежда, то, что я делаю все правильно и хорошо, она должна по-другому, ну, так должно было. Результат должен был именно быть вот такой. И результат у меня получился. Единственное, где-то вот тут вот тикает один чуть-чуть клапанок. Это, скорее всего, куда у меня лезла 20-ка. Она впритык, но лезла. Ничего страшного. Клапанки приработаются, подсядут туда-сюда. И, как еще раз говорю, следующей зимой мы отрегулируем. Ну, то есть подкорректируем. На этот раз не все. Это не все. Будем смотреть картер, снимем картер, посмотрим маслоприемник, потом мы сделаем передачки, чтобы показывали. Вот. Дальше мы установим датчик масла, давление масла и датчик температуры. Вот такие планы на то, что нужно сделать. Ну, соответственно, замена масла. Это будет уже в конце. Вот. Соответственно, больше вот все планы на сегодняшнюю зиму. Зима снежная, самый раз заниматься с мотоциклом, потому что когда смотришь на сугробы, даже не возникает мыслей где-нибудь, может быть, по сухому чуть-чуть прокатиться. На этом сегодня все. Спасибо за просмотр. То, что смотрели, может быть, кто-то переживал вместе со мной. Но, как видите, все получилось. Всем удачи и всем пока. А я иду мыть руки, купаться и выдохну со спокойной душой. Все.